Зібрались друзі, ми не вперше, дай Бог збиратись знов і знов, щоб третій, сьомий, двадцять перший ми піднімали за любов, бо світ тримається з любові, і тут не має бути зла. Гора не сходиться з горою, з душею сходиться душа. Наставникам, шановним нашим, Слухенському Шимку, Григоряку, я дякую, кажу від щирої душі за наші ще стрункі фігури, за те, що слуху нам не давали ви завжди, за те, що взимку влітку восени, щоранку ми до стадіону йшли. Здоров'я завжди, щоб було в нормі, щоб не хворіти, щоб не кашляти і не чхати, потрібно бути у спортивній формі, на власний вік увагу не звертати. Здоров'я і спорт хай завжди будуть моді. Його за гроші нам ніколи не купити, тримати планку бодрості, рідним в пригоді, та якомога довше не старіти. Браво! Браво! Дякую тебе бодрость, а голос як звіняща струна. У жінки не страшують возраст, їй стільки років, лет... Как чувствует она, и ни при чем тут ни ее седины, ни свет порой уставших добрых глаз, ни даже все эти маленьких морщинок. Она годам ушедшим не сдалась. Она еще живет и дышит светом, не красит себя в серые тона, и остается женщиной при этом. Ей все нужны, и всем нужна она. И даже если подрастают внуки, забот счастливых жизнь ее полна. Она не опускает крылья руки,

И я Ты, любовь моя, ты, любовь моя Два плотных пересекутся Знаю я, что это значит То, что мы сегодня стали На одну любовь для меня бесконечный бог, о котором я мечтала, чтобы я была с тобой, чтобы я не улетала. Я назову планету имени твоих, и будет мне принадлежать тебе. Нет, принадлежать, нам лежать, и ты, ты лишь, там, поехали, поехали, can't see your face Я присоединяюсь ко всему тому, что было сказано, я вместе с вами. Желаю вам всего хорошего. И всем я хочу посоветовать. Кому вам? Это мужчина. Всем, всем. нам. Я советую. Всем. Всем. 3 февраля будет. Если будет женщины, рядом с мужчинами будет веселее. Ну, да. И наоборот. И наоборот. Поэтому Господь -по создавал пары. Да. И я хочу сказать <с следующее. Не жалейте о том, что было. Не думайте о том, что будет. А берегите то, что имеем сегодня. Всего вам доброго, здоровья на долгие годы, оптимизма. Быть такими, как вы. Спасибо. И водитель. Ждуть. Кого пустят туда? В рай первым. Вот открывается дверь и приглашают водителя. А священник говорит, а почему не меня? Я каждый день молюсь. Моя работа ко всему такая. Я священник. Я посредник между Богом и людьми. А ему отвечают. водитель, водитель, когда люди садятся у автобуса, крестятся, дай Бог, чтобы нас Далее. Далее. а вы, а ты, говори, а ты, говорит, за всех молишься, но неизвестно, как ты доведешь этих людей. Вот. Поэтому надо так жить, чтобы Бог пригласил нас всех в рай. Здорово. молодым рекрутом, а я с стояла, а суры запили на дверь и воду яла. Padre, Rivo, Dulia,